Всем привет моим подписчикам. Смотрит кто мой канал. Сегодня у нас не погода. Метель. Метель. Метель какая вон какая. Метет. Снова живет. Не видно ничего. Такая погода в Норильске. Идет. Всем привет моим подписчикам еще раз. Смотрите мой канал. У нас сегодня вьюга, пружит. Сегодня был активированный день. Но мы работали. Строители не работают. Минус 25 ветра. Красная погода. Идет метель. Ах, метель, метелица. Тра-та-та, тра-та-та. Самой не верится. Такие сугробы, здесь было чисто. Намело. Вот такая метель. Вот. Куча. Снег. Поржит. Прохладно. Руки мерзнут. Вьюга. Утром было похлеще, чтобы чеснок не сбивало. Сейчас маленько успокоилась. Но это сказали, на 3 дня так будет. Такое дело.